Відверто. Серйозно. Глибоко. Чесно. Питання, від яких буде жаряче. Теми, які нас цікавлять, з людьми, які шукають відповіді у Бога. Рубрика нас цікавить. Дивись щомісяця. Ми маємо багато запитань, незрозумілостей тем, які нас хвилюють. Певнені, ви також і де шукати відповіді. Ми створюємо рубрику, де хочемо піднімати важливі та актуальні питання для підлітків. Вони можуть ставатися дещо наївними, або, можливо, навіть очевидними, або суто підлітковими чи відвертими. Про щось ми вже говорили багато-багато разів. Та вони все ще залишаються відкритими та цікавими нам. Ми будемо запрошувати до себе гостей, з якими будемо ці питання обговорювати. Першим гостем ми дуже хотіли бачити саме цю людину, адже це дуже символічно починати новий блок з того, з кого взагалі почалася історія стежинки. Він разом зі своєю дружиною Ельвірою придумає та створює журнал Трапінка. У нас в Україні це журнал Стежинка. Саме з нього і почався клуб Стежинки. Тобто сьогодні ми будемо розмовляти з нашим засновником. Автор багатьох книг та розповідей у журналі «Стежинка». Людина через яку видно, як діє Бог. І нарешті просто цікавий співрозмовник – Вальдемар Цор. Вальдемар мешкає у Німеччині. Його любові до України сумніватися не доводиться. Проте розмовляти українською мовою йому важко. І він буде відповідати на наші питання російською. Першою темою ми, вирішили молитву. ми розуміємо, що вам може здатися, ніби тут все вже зрозуміло. Але на нашу думку є ще питання, які слід обговорити. Розпочнемо з головного. Дядя Вальдемар, що таке молитва? О, це дуже хороший і важливий питання. Молитва це сердечне і умственне, благоговійне звернення чоловіка до Богу. Молитва ⁇ это огромная привилегия, которую мы люди имеем, что мы люди можем разговаривать с Богом. Молитва ⁇ это самое главное, что мы имеем для того, чтобы общаться с Богом, чтобы в молитве сказать ему то, что нас волнует, чтобы сказать ему то, о чем мы переживаем, чтобы поделиться с ним тем, что нам... Очень важно и ценно. Что означает слово ⁇ Аминь ⁇ Слово ⁇ Аминь ⁇ которое мы произносим после молитвы или в заключении молитвы, оно перешло к нам в наш язык из Ветхого Завета, из древнееврейского языка. Слово ⁇ Аминь ⁇ означает ⁇ Да будет так ⁇ Или если кто-то молится, а мы слушаем его молитву и потом на его молитву говорим «Аминь», мы говорим таким образом Богу, да будет так, как вот он или она молились. Мы соглашаемся с этой молитвой и подтверждаем его, и принимаем в ней участие. Чем отличается молитва в церкви от молитвы в дома? У церкви Бог нас чует лучше? Нет, конечно. Бог нас слышит везде и всегда, и везде одинаково потому что Бог слышит нас, Он наш Отец. Но Он дал нам обещание, где двое или трое собраны во имя Мое, там Я посреди них. И если двое или трое согласятся о чем просить, то будет услышано. Богу очень важно, чтобы мы вместе молились. И поэтому молитва в церкви отличается от нашей личной молитвы. Когда мы лично молимся Богу, Лучше, конечно, вслух, в своей комнатке, хотя Бог слышит и наше, то, что мы говорим в уме, а в сердце нашем. Когда мы наедине с Богом, мы говорим о очень личных вещах, о которых не скажешь в церкви или при всех людях. А в церкви мы молимся вместе, даже когда мы молимся вслух, и один или другой молится Богу. И мы молимся общественной молитвой, так как нас учил наш Господь, чтобы мы вместе объединялись в молитве. Это молитва просьбы, прошения, благодарения, поклонения. И очень важно вместе поклоняться Богу. Мне некого молиться голос на людях. А ситуации, когда тебе спонукают, и этого много. Как правильно выполнить? Да, что ты стесняешься вслух молиться при людях, это понятно. Люди разные бывают и есть некоторые очень стеснительные. Это в нашей природе. Но когда тебе предлагают поговорить с Богом от имени всех нас, то это большая честь. И поэтому я думаю, что нужно это стеснение преодолеть и в нескольких искренних словах сказать Богу то, что тебе кажется в этот момент важным. Не нужно каких-то красивых, заученных и долгих молитв. Молитва должна быть простой, искренней и короткой. Чи может быть Богу неприемна наша молитва? Да, я думаю, что некоторые наши молитвы могут быть Богу неприятны. Когда мы в нашей молитве не искренне, когда наша молитва, мы молимся словами, а сердцем не принимаем в ней участие. Богу это неприятно. Я думаю, что такие ситуации бывают, и поэтому молиться нужно искренне, просто, так, как мы разговариваем друг с другом, так и разговаривать с Богом. Чи не набредает Бог, когда мы постоянно Его отвлекаем своими молитвами? Нет, конечно, мы Бога не отвлекаем нашими молитвами. Он нашим молитвам радуется, а Он Бог, Он вездесущий и всемогущий и всезнающий, и сколько бы людей к Нему не молились, Он всех нас может услышать и одновременно. Даже к Wi-Fi мы одновременно подключаемся, там, 10, 20, 100 человек или тысячу человек с села или с города, или миллионы людей подключаются к сети, и один другому не мешаем. Тем более к Богу нашими словами, нашими молитвами, который создал весь наш мир, который наш разум создал, который нас знает, который везде, который в нас живет. Я отмечу у всех людей одночасно. Я не могу сказать, что Бог это такой большой, огромный компьютер, к которому все могут подключиться и все одновременно там что-то делать. Бог, Он живой. Но он гораздо больше всех компьютеров, он гораздо больше всего, что мы себе можем представить. И он слышит одновременно всех людей, которые обращаются к Нему. Это Он сказал. Мы ему верим. Можно у молитвы сказать это, а чего не можно сказать? Я не думаю, что в молитве мы можем сказать что-то не то. Послание к Римлянам, апостол Павел пишет, что мы не знаем толком, как молиться, но Дух Святой, который живет в нас, в верующих людях, Он делает наши несовершенные молитвы такими, чтобы они соответствовали святому Богу. Поэтому не переживай. Ты можешь говорить с Богом так, как у тебя на сердце. Но вещи с Богом, особенно так, зная все наши думки? Ну, это такой вопрос. Зачем разговаривать с Богом, если Он знает, что у нас на сердце? Священное Писание говорит, а Писание, Библия, определяет, что хорошо, что плохо, как нам жить. Оно говорит, что мы призваны в общение с Иисусом Христом. И вот молитва, она является выражением нашего общения. Вот ты пришел к кому-нибудь в гости, или к тебе пришли в гости – и вы сидите рядом и молчите и не разговариваете. Он же все равно знает, что ты думаешь. Этого себе трудно представить, правда же? Хочется поделиться с подругой или с другом тем, что тебя интересно, что ты как раз прочитал, или какое-то приключение, которое с тобой произошло. Вот наше общение с Богом выражается в наших молитвах. Мы делимся с Ним всем, что у нас на сердце. И несмотря на то, что он знает, о чем мы думаем, очень важно говорить с ним обо всем. Поэтому в Библии написано «непрестанно молитесь». Иисус Христос сказал, что должно всегда молиться и не унывать. А он знал, он знал, что говорил. Должно всегда молиться и не унывать. Даже Иисус Христос уходил ночами и молился в общении с Богом. Ему-то он и отец одно, а он молился. Он молился, и нам нужно молиться. Почему Бог иногда не отвечает на наши молитвы, хотя мы просим добрых вещей? Да, иногда мы молимся о добрых вещах, а ничего не происходит. И нам кажется, что Бог молитвы наши не слышит. Но это не так. Ну, например, мы молимся о том, чтобы покаялся мой друг или подруга. И Бог слышит наши молитвы. Молитва ⁇ это еще и соучастие в том, что делает Бог. Это не только обращение наше к Богу, но и наше соучастие в том, что делает Бог. Вот отец пилит дрова, например, сынишка подходит, и я хочу тебе помочь. Ну давай. Сынишка берет вместе за ручку пилы и вместе с отцом пилит. И приятно, пацану. Хотя от него толку, конечно, не очень много. Вот нашими молитвами мы принимаем участие в том, что делает Бог. Если мы за кого-то молимся, чтобы он покаялся, например, ну это действительно очень хорошее дело. И ничего не происходит. Это нам только кажется, что не происходит. Мы принимаем участие в том, что делает Бог. И оно не сразу может быть произойти, когда-нибудь. Если люди молились десятилетиями, за своих родственников, за близких, за друзей. И еще одно. Бог же не заставляет кого-то что-то делать. Хотя мы хорошие просим, но Бог никого не заставляет иметь с ним общение. Навище постоянно молиться перед ежей. Написано в Священном Писании, что нашей Нашей благодарностью, которую мы возносим Богу за еду, еда освещается. То есть уже мы не просто едим, а мы, благодаря Богу за то, что Он нам дал, освещаем эту пищу. Так написано в священном Писании. И мы же не собаки, которые кидаемся на еду. Мы за все благодарим. Так написано в Библии. За все благодарите. Ибо такова вас воля Божия во Христе Иисусе Господе вашем. За все благодарите. И, естественно, и за еду. Очень многие люди не имеют дневного пропитания. Очень многие люди голодают. А мы имеем такое изобилие. И, конечно, мы благодарны Богу. И эту благодарность мы выражаем, правда же, в молитве за еду. И каждый раз, Що робити, коли в мене немає бажання молитись? Примушувати себе чи не будет це лицемирством? У верующего человека две природы. Одна духовная, новая. Это то, что Бог в нас сделал. Мы любим Бога, мы хотим Ему быть послушным, мы хотим хорошо поступать. И другая, ветхая природа. Она подлая, она нехорошая она хочет обмануть, она хочет украсть, она ленивая. И вот эти две природы ты чувствуешь. По ветхой твоей природе тебе лень молиться. А по новой твоей природе ты понимаешь, это законом ума моего, говорит апостол Павел, ты понимаешь, что молиться нужно. И ты молишься, потому что ты новый духовный человек и ты побеждаешь эту ветхую природу. Это не лицемерие, это борьба, к которой ты призван. И чем последовательнее, чем чаще ты будешь побеждать свою ветхую природу, тем легче тебе будет снова и снова одерживать победу. Не только над ленью молиться или читать Слово Божье, но и над различными другими искушениями. Это нормально. Побеждай. У мене є список, за що я хочу молитися постійно. Наприклад, за своїх невіруючих друзів та родичів, починалося все дуже щиро і легко було підбирати слова, проте з часом я почала помічати, що постійно кажу одне й те саме. І, взагалі, не замислюючись над словами, перелічую все автоматом. Ніби вірш читаєш, чи нормально це, як це можна виправити? Взагалі, постійне повторення слів у молитві, наприклад, перед їжею. Це погано. Що можна сказати нового, коли постійно говориш, одне й те саме? Я думаю, цей питання дуже важливий. Молитви бувають різні. Бувають молитви, які ми говоримо від серця, як крик душі. А бувають молитви, псалми, наприклад. или молитва «Отче наш». Мы эту молитву тоже говорим заученными словами. Мы молитву «Отче наш» знаем наизусть. И это не играет никакой роли, говорим мы эту молитву наизусть или не наизусть. От сердца, свободно. Самое главное – это то, что мы думаем во время молитвы, кому мы обращаемся, с кем имеем дело – и если мы говорим Господу, спасибо тебе за эту еду, Господь, и говорим это сегодня, завтра и послезавтра, это может быть очень-очень хорошим ритуалом таким, хорошей привычкой. Не все привычки плохие. Или есть молитвы, которые мы так часто повторяли, что они уже, ну, идут автоматом, как уже сказано было. Но это не значит, что они плохие. Это главное, самое главное, думать о том, что говоришь. И думать о том, за кого молишься, и думать о том, кому обращаешься. Вот это самое главное. А как часто потребно молиться? Священное Писание говорит, Постоянно молитесь, всегда молитесь. Иисус Христос призывает нас молиться часто, молиться много, молиться и не унывать. Ну как часто? Ну когда мы встаем, начинаем день хорошо обратиться к Богу и поблагодарить Его за этот новый день, попросить Его о благословении этого дня, когда мы ложимся спать. Мы благодарим за прошедший день, вспоминаем все, что мы хорошо или плохо сделали, поговорим об этом с Господом, попросим прощения. Это хороший ритуал. И за едой мы всегда молимся. Это такие обязательные моменты для молитвы. Но есть такое время, которое нужно найти, чтобы уединиться с Богом, почитать Библию, поговорить с Ним о том, что нас волнует, что нам открылось в Библии называется такое тихое время, время уединения. Это специальные времена для молитвы. А так молиться нужно Господу всегда. Что это значит? Это значит, идешь в школу или, или возвращаешься из школы, идешь в магазин и вспомнил о ком-то, кто тебя обидел, например. И говоришь, Господи, вот я вспомнил, что он меня обидел. Прости ему, и я ему прощаю. Это очень важная молитва. Это очень нужная молитва. Или идешь, вспомнишь о ком-то, кто тебе хорошее что-то сделал. Господи, благодарю тебя за то, что мама тебе это, это сделала. Это очень важно научиться всегда обращаться к Господу со всем, что у тебя на душе. И вот эта установка постоянной молитвы, даст тебе в сердце мир, покой, радость, уверенность. И тебе будет хорошо. И тем, с кем ты имеешь дело. Я разумею, вчера моя молитва чини. Ну, я не знаю даже, как тебе сказать. Ты же, когда молишься, обращаешься к Богу, и если ты ничего не скрываешь, если ты говоришь Богу то, что у тебя на сердце, то это искренняя молитва. А если ты сел за стол, ну, конечно, ты христианин и нужно помолиться. Благодарю тебя, Господь, за эту пищу. Аминь. А сам а не, о нем не думаешь, а думаешь о борще или о, о чем-то еще, то, конечно, это не искренняя молитва. Только ты. Можешь это знать, искренне твоя, ма... твоя молитва или нет. Если ты обращаешься к Богу, если сердце твое ему открыто, и если нет ничего в твоем сердце, что ты от Бога хочешь скрыть, то молитва твоя искренняя. Дякую ему, дядя Вальдемар. Если у вас еще заложилось вопросы про молитву, пишите их у комментарии, або в Инстаграме. Наступную рубрику с новым гостем чекайте за месяц. Бувайте!